Чим ближче до виборів, тим веселіше. Для інформації виборців, 31 жовтня у виборчих бюлетнях, ви вже не знайдете списки депутатів від української морської партії. А відтак і кандидата на посаду херсонського міського голови Альону Ротову. За 13 днів до виборів рішенням Херсонського окружного адміністративного суду та одеського апеляційного їх було знято з реєстрації. Ще за тиждень до початку всіх перепитій Херсонці цікавились наскільки жінці важко в політиці. Рота Валера, вы, вы сможете выдержать такую конкуренцию на этих выборах? Потому что сейчас кандидаты сильные, жен, женщина сейчас это очень редкостная в, в нашем политике, тем более в Херсоне. Политика не мужское дело, политика это политика. А заниматься политикой нужно профессионалам. Иду я не в политику на самом деле. Потому что должность городского головы это ничего не связанное с политикой. Это, наверное, умение хозяйствовать правильно в городе, быть рачительным, нормальным хозяином. Если говорить по правде, то из всех представленных, как вы называете, политиков, сегодня хозяйственников-то и нет. Я не боюсь конкуренции с мужчинами, потому что настоящих мужиков рядом в этой конкурентной группе нет ни единого. В нашем городе Херсоне очень много очаровательных, молодых, пожилых, уже от жизни уставших мужчин, которые могли бы конкурировать не только с Владимиром Васильевичем и с группой его поддержки, но, к сожалению, они не выставили себя в качестве кандидатов. Поэтому это вынуждена сделать я. Протягом минулого тижня у проєкті Незручні запитання кандидатам з'явилися дуже різні запитання від активних херсонців. І що характерно, майже усі вони отримали відповіді. Чимало запитань херсонці адресують кандидату на посаду міського голови Херсона Владлену Гіріну. Цього разу виборці цікавились не особистим життям та бізнесом кандидата їх турбували більш насущні проблеми. Владлен Кирин, вы один из тех, которые обещает, что вода в Херсоне будет круглосуточно. Вы знаете, как это сделать? Система восстановления водоснабжения реальна. Есть механизмы. И эта программа придумана не мной, а разработана научно, рассчитана проектными институтами. Я как преподаватель, знаете, как педагог, который преподает студентам, получив информацию от науки, передаю эту науку другим. Так вот я Изучив науку систему восстановления водоснабжения, реально могу сказать, как ее восстановить, исходя из проектной документации. Система водоснабжения, город Херсон запитан не с Днепра, а за счет артезианских скважин. Под городом находится подземное озеро, так называемый Сарматский горизонт. Мы поднимаем воду с глубины от 60 до 120 метров. Пробурено в городе было в Советском 156 скважин. Сейчас работает всего где-то 88 скважин. Одна скважина была рассчитана на 2 половиной тысячи человек, бытовых скважин. Вот представьте, что это очень короткое плечо подачи. Вот в маленьком микрорайоне, внутри где-то микрорайона, пробурена скважина. И от этого и скважины, плечо, короткое плечо подачи до каждого многоэтажного дома, до школы, до детского садика. Нету вот этих вот километров трубопроводов водопроводных, о которых нам рассказывают. Поэтому система водоснабжения никогда не была убыточной она всегда была прибыльной. В, проектной, в проектной документации четко описан срок окупаемости вложенных средств. Четыре с половиной года и окупаемость вложения денег в одну скважину. Это в замену трубопроводов в скважине, в замену резервуаров. Возле скважины обязательно должны быть резервуары для накопления воды. Должны быть в трубопроводы в каждый многоэтажный дом, школу, детский садик, находящийся на территории этой водоподающей организации. Так вот, 4,5 года окупаемость, а мы будем передавать на 49 лет в управление эту скважину. А потом пожизненный бизнес. Вот почему сегодня есть группа инвесторов, огромная группа инвесторов, такие как судозавод, собственники судозавод. Вы знаете, что предприятия промышленные сегодня все практически приватизированы. И те предприятия, которые еще более-менее работают, живут, дышат, они заинтересованы в том, чтобы брать эти скважины в свое управление. Судозавод, Петровский завод, Электромаш завод, Электромек завод, карданные валы. Мы будем передавать по три, по пять скважин, кто сколько финансового может взять на свое управление. Не влаживая ни копейки бюджетных денег города, не привлекая кредиты ЕБРР, мы максимум за полтора года восстановим водоснабжение, регулярную водоподачу. Не приховують Херсонці свою зацікавленість і до маловідомих для них кандидатів, які вирішили позмагатися за крісло мера. Олег Але ви вибивши воєнно Отразиться ли це на вашій будущій політичній діяльності? Льотчик, я как по призванню а по образованню я штурман інженер. От що такое інженер людям об'ясняти не треба. Інженера нужны і в воздухе, і на землі, і під водою. И во всяких ситуациях, когда с, идет вопрос о техническом подходе к решению проблем. То есть отремонтировать трубу, отремонтировать розетку, построить завод, везде нужна инженерная профессия. А, так как я штурман-инженер, я знаю, как правильно проложить путь. Путь надо проложить так, чтобы выполнить задание. Задание мое – сделать город лучше, сделать людей более счастливыми и закрыть для них многие проблемы нашего города. Юрий Волошин, вы предлагаете переместить все промышленные объекты за черту города. Будете ли вы претендовать на землю, которая освободится? Мне не интересно деребанить землю. Мне интересно строить новые промышленные объекты. Мы продадим мы еще 2, 3, 4 гектара земли. От этого в городе деньги не появятся. Деньги появятся, если мы создадим новые объекты, новые промышленные зоны, вынесем санитарные зоны города, определим. Я иду строить город. Для того, чтобы его строить, нужны капитальные поступления в течение многих лет. Продать землю ⁇ это всего лишь на всего поступление в один год, в два года, максимум в три года. Нам нужно создать базу для того, чтобы деньги в бюджет поступали на протяжении последующих 10, 15, 20 лет. Для того, чтобы не только наше поколение, но и будущее поколение могли достойно жить в этом городе. На минулому тижні у проєкті незручні запитання кандидатам відповіді отримали й ті херсонці, які зверталися до діючого мера і водночас кандидата на посаду міського голови Володимира Сальдо. Володимир Сальдо, ми не бачимо вашої прямої агітації. Ви так уверені в своїй побіді. Моя робота діючого міського голови це є моя предвиборна агітація. Внешние реклама которые які. требуют значительных капиталовложений и которые заполнены другими представителями избирательной гонки, нам не нужны. Поэтому я всем кандидатам от партии регионов дал поручение, как председатель городской организации партии регионов, средства на внешние рекламозносители не тратить, а потратить их на ремонт подъезда, входа в подъезд, лампочку новую вкрутить, покрасить, лавочку отремонтировать и так далее. Поэтому они все придерживаются этой установки и дисциплинированно. Вот поэтому нашей рекламы внешней нету. И я считаю, что и мне, и партии региона не нужно такое большое количество внешних рекламоносителей. Нас знают, знают с реальной деловой стороны. Владимир Васильевич, я слышал, что у вас проблемы со здоровьем. Это позволит вам в следующие четыре года э, занимать пост мэра. Ну, когда-то э, Владимир Высоцкий, у него была хорошая песня про слухи, которые ездят по ушам и разъедают их. Слухи это и есть слухи. А состояние моей физической подготовки и моего здоровья, наверное, видно внешне. Если я вас спрошу, например, сможете ли вы работать в таком режиме, как я работаю, почти каждый день с 7 утра и до 11, до 12 ночи, имея неважное здоровье, наверное, это вряд ли кому удастся. Активність Херсонців насправді вражає, бажаючих поспілкуватися, хоча б з екрану телевізора з кандидатами на посаду мера не стає менше. Варто зазначити, що чимало запитань таки лишаються без відповіді. Сальдо, коли буде проводитися капітальний ремонт старих жилих фондів. Андрій Путілов, як ви збираєтесь підняти виробництво? що ви обіцяєте? Скільки вони тратять грошей на свою предвиборну кампанію. Пускай каждый честно скажет. Я хочу задать вопрос всем кандидатам, которые баллотируются на пост мэра Херсона. Будут ли они честными после того, как их выберут? Насколько у нас будут гарантии после того, что их выберут, они не станут нас обворовывать, как это делалось раньше? Что такое вода по времени? Это же ужасно. Уважаемый будущий мэр, обратите, пожалуйста, внимание на наши тротуары. Разве можно пройти по таким тротуарам? и отсутствует даже покрытие товарищ путилов а не боитесь ли вы выйти э, на теледебаты дебаты э, с товарищем гириным андрей Путилов, это правда что вы занимаетесь вот черным этим пиаромого разу поставити запитання вырешил и владлен гирин тому він також чекає на відповідь. я хотел бы задать вопрос господину путилову э, готов ли он открыто участвовать в теледебатах где он озвучит свою программу, программу развития города, обоснует ее громаде, и громада жителей города оценит, чья программа лучше. Я очень бы хотел, чтобы эти дебаты прошли между мной и вами, Андрей Станиславович. И я убежден в том, что мы сможем доказать жителям и избирателям наши программы, аргументы, а народ, население выберет, кто из нас лучше.